Представьте себе удивительные материалы, легкие как воздух, которые способны выдерживать суровые условия космоса. НАСА в своем стремлении совершенствовать космические путешествия тихо работает над сверхлегкими композитами и сплавами, включая углеродные нанотрубки. Эти материалы разрабатывались под руководством таких ученых, как Патрик Одегард в США. В компьютерном центре эти материалы обещают конструкции, прочнее стали, но невероятно легкие. Амбициозные начинания НАСА на этом не заканчиваются. Они также исследуют возможность использования лунного и марсианского реголита, пылевидных поверхностных почв этих небесных тел, для 3D-печати конструкций и датчиков прямо на месте. Инновации доктора Берока Кашневиса и его коллег прокладывают путь к строительству жилищ и баз без необходимости транспортировки материалов с Земли. Когда речь идет о передаче данных на миллионы миль от космических аппаратов и марсоходов, точность имеет решающее значение. НАСА усовершенствовала свои технологии для оптимизации передачи научной информации, используя передовые методы сжатия и шифрования для обеспечения целостности данных. Хотя данные не передаются со скоростью света, системы НАСА развиваются, чтобы эффективно справляться со значительной задержкой, которая может достигать нескольких часов в зависимости от расстояния. Так же, как НАСА остается образцом прозрачности в своей научной деятельности, выполняемая работа действительно пробуждает воображение. Если такие передовые достижения становятся достоянием общественности, невольно задумываешься, какие преобразующие открытия ждут нас в будущем. Продолжая снимать слой за слоем, мы узнаем больше о тонкостях лунных миссий НАСА и технологиях, созданных для раскрытия тайн на обратной стороне Луны. Далекая сторона Луны, часто окутанная тайной из-за своей вечной скрытости от Земли, долгое время была предметом восхищения и изучения. Лунный разведывательный орбитальный аппарат НАСА, находящийся на орбите с 2009 года, играет ключевую роль в создании детальных карт всей поверхности Луны, включая этот загадочный регион. Оснащенный передовыми инструментами, такими как лунный радиометр Diviner и широкоугольная камера LRO предоставляет бесценные данные о температуре поверхности Луны и ее сложном рельефе. Хотя мы часто слышим об автономных технологиях, важно отметить, что эти достижения в основном находятся на этапах тестирования и разработки для будущих миссий. Эти системы призваны повысить возможности навигации и принятия решений для роверов и космических аппаратов как на лунной, так и на марсианской поверхности. Они скорее являются захватывающим обещанием будущего, чем реально используемыми технологиями на данный момент. Относительная изоляция обратной стороны Луны от Земли создает уникальную тихую зону для будущих проектов радиоастрономии, что потенциально позволит обнаруживать космические сигналы, которые в противном случае были бы скрыты электромагнитным шумом Земли. Это по-прежнему в значительной степени находится на концептуальной стадии, но обладает большим потенциалом. Хотя сам LRO не занимается радиоастрономией, он играет важную роль в подготовке площадки для миссий, которые, возможно, однажды создадут обсерватории на этом идеальном небесном теле. Связь между лунными миссиями и будущими исследованиями Марса в первую очередь заключается в развитии автономных и роботизированных технологий, которые сыграют важнейшую роль во всех наших многоспектральных космических приключениях. С каждым новым достижением растет волнение по поводу того, какие технологии вскоре могут стать реальностью. Кстати, о Марсе. Какие революционные технологические разработки готовятся для Красной планеты и как они могут изменить наш подход к исследованию? Путешествие продолжается. За пределами главных миссий НАСА существует целый мир, наполненный инновациями. Инновационные передовые концепции НАСА, известные как НИАК, с 1998 года становятся местом, где зарождаются революционные идеи будущего, сосредотачиваясь на финансировании радикально прогрессивных концепций. Эти начинания носят исследовательский характер и находятся на стыке воображения и осуществимости, служа стартовой площадкой для идей, способных переосмыслить наше понимание космоса. Тем временем в Центре космических полетов Маршалла Офис передовых концепций, или ACO, занимается предварительным анализом и ранней оценкой перспективных космических систем и архитектур. Важно понимать, что эти программы являются инкубаторами потенциала, а не немедленными революционерами.
Утверждение о том, что НАСА тайно использует квантовую запутанность для передачи данных, это преувеличение воображения. В настоящее время такая технология невозможна в рамках известных законов физики. Вместо этого эти программы берутся за более осязаемые, но все же амбициозные проекты, которые могут реализоваться лишь спустя десятилетия. Эти исследования наполняют багаж знаний, который однажды может стать топливом для миссий на Марс и дальше. Несмотря на распространенное мнение, эти усилия не являются прямым ключом к освоению Красной планеты, но могут вдохновить будущие проекты межпланетных миссий, совершенствуя наше представление о космических исследованиях. Хотя НЕК работает с довольно скромным грантовым финансированием – около $2 600 000. Его задача заключается в том, чтобы зажечь новые идеи, а не строить космические аппараты. Проекты фазы 1, 2 и 3 направлены на исследование возможностей, а не на их немедленную реализацию. Они выступают катализатором перемен. В мире космических технологий слухи о следующем рубеже часто вызывают споры и любопытство. Какие еще тайны и инновационные прорывы могут переопределить наше космическое путешествие? Присоединяйтесь к нам, чтобы узнать, что ждет исследование Марса, ландшафт, где воображение встречается с возможностями совершенно новым образом. Представьте себе вертолет, парящий в разреженной пыльной атмосфере Марса. Это не научная фантастика, это реальность. И именно изобретательность НАСА сделала это возможным. Изначально предназначенный всего для нескольких испытательных полетов Ingenuity значительно превзошел ожидания, доказав, что воздушные исследования на Марсе гораздо более осуществимы, чем предполагалось. Этот успех открывает новые горизонты для изучения марсианского ландшафта с воздуха. Тем временем, на Земле лаборатория реактивного движения НАСА разрабатывает технологии, позволяющие превращать марсианские ресурсы в необходимые для выживания человека вещи. Этот процесс, известный как использование местных ресурсов, направлен на извлечение кислорода из углекислого газа в атмосфере Марса и производство топлива прямо на месте. Эти инновации все еще находятся на стадии исследований и прототипов, но они являются важнейшими шагами на пути к осуществлению долгосрочного присутствия человека на Марсе. Марсоходы, такие как Curiosity и более новый Perseverance, добились значительных технологических успехов. В то время как Curiosity прокладывал путь своим дизайном, Perseverance усовершенствовал эти инновации благодаря более прочным колесам и улучшенной мобильности, специально разработанным для преодоления сложного марсианского рельефа. Это непрерывное развитие отражает десятилетний прогресс в технологии марсоходов, когда каждая миссия опирается на уроки, извлеченные из предыдущей. Хотя существует множество рассказов о скрытых технологиях, важно различать научно обоснованные достижения и спекулятивную фантастику. Работа НАСА остается прозрачной и направлена на расширение наших исследовательских возможностей с помощью проверенной инженерии. Эти достижения могут показаться необыкновенными, но они основаны на открытых исследованиях и сотрудничестве внутри научного сообщества. Путешествие Perseverance, вдохновленное воздушными успехами Ingenuity, служит доказательством человеческого творчества и стойкости. Продвигаясь к новым границам возможного на Марсе, мы соединяем воедино нынешние миссии и будущее, в котором Красная планета сможет принять человеческих исследователей. Впереди нас ждет не тайна, а дальнейшие инновации и исследования. Что же мы сможем открыть дальше в этой продолжающейся саге человеческой изобретательности? Оставайтесь с нами, чтобы узнать, как эти достижения могут повлиять не только на исследования, но и на само наше понимание космоса. Отправляясь в космос, астронавты оснащаются передовыми скафандрами, настоящими чудесами инженерии, которые защищают их от суровых условий космической среды. Эти скафандры оснащены современными системами очистки углекислого газа в реальном времени и сложными регуляторами кислорода, что обеспечивает астронавтам точный уровень этих жизненно важных газов. Хотя эти системы не полностью автономны от управления с Земли, они обеспечивают жизненно важную поддержку, когда астронавты выходят за пределы привычной зоны комфорта нашей планеты. Эти скафандры также оснащены инновационной системой терморегуляции.
Оснащенные активными системами контроля температуры, они помогают поддерживать комфорт астронавта, несмотря на огромные перепады температур в космосе. Хотя идея полуавтоматической диагностики в реальном времени может показаться фантастикой, астронавты действительно полагаются на сложные системы мониторинга здоровья, которые с помощью встроенных в скафандр датчиков постоянно отслеживают их жизненные показатели. Управление отходами в космосе, хотя и не содержит скрытых технологий, осуществляется тихо и эффективно. Скафандры включают практические решения для утилизации отходов во время выхода в открытый космос, что позволяет астронавтам выполнять свои задачи с минимальными перерывами. Современные материалы, использованные в конструкции скафандров, повышают их прочность, обеспечивая защиту от микрометеоритов и радиации. Это свидетельство человеческой изобретательности в применении технологий для противостояния беспощадной враждебности космоса. Связь с Землей осуществляется с помощью надежных протоколов и резервных систем, которые были профессионально разработаны для обеспечения стабильного соединения. Хотя эти методы и не окутаны тайной, они используют исключительно надежные протоколы и иногда оптические системы, что позволяет миссиям оставаться на курсе даже в условиях сложностей. Хотя многое из того, что будоражит воображение вокруг секретных проектов НАСА, может и не заключаться в скрытых технологиях, открытые знания и активная разработка рассказывают истории людей, посвятивших себя расширению границ возможного. Смотря на эти достижения, невольно задумываешься не о скрытом, а о том, какие еще инновации ждут нас по мере продвижения в космос. Это приводит нас к инструментам, созданным заглядывать в глубины Вселенной, исследовать далекие миры и тайны, которые они хранят чуть за пределами нашего досягаемого. Исследование окраин космоса никогда не было столь захватывающим, как с помощью космического телескопа Джеймса Уэбба. В отличие от Хаббла, JWST не просто продолжает его наследие, а смело расширяет горизонты, используя инфракрасные технологии для еще более глубокого проникновения во Вселенную. Эта новаторская возможность позволяет ему не только мельком взглянуть, но и глубоко анализировать атмосферы далеких экзопланет. Этот грандиозный скачок был совершен в 2022 году, когда телескоп начал свою научную миссию. Картирование атмосфер этих планет включает в себя не только прямое наблюдение. JWST использует сложные спектроскопические методы, раскрывая тайны далеких миров, исследуя свет, проходящий через их газы. Этот метод обогащает наши знания, словно мы получили увеличительное стекло для наблюдения за далекими орбитами. Раньше мы лишь определяли кандидатов косвенными способами, такими как транзиты и гравитационные колебания. Пока ходят слухи о тайных технологиях, настоящее чудо заключается в том, что уже раскрыто. НАСА использует передовые технологии искусственного интеллекта и машинного обучения для обработки океана космических данных, выявляя необычные сигналы среди необъятного звездного пространства. Эти системы делают нечто большее, чем просто автоматизация. Они революционизируют поиск, позволяя ученым быстро и точно обнаруживать детали, что приводит к глубоким открытиям. Когда мы переходим от космоса к поверхностям планет, понятие скрытности приобретает новый смысл. Передовые технологии скрытных роверов, разработанные для работы незаметно, становятся крайне важными на небесных телах, где наблюдение без вмешательства дает стратегическое преимущество. Эта скрытная сущность помогает не только в незаметном передвижении, но и в обеспечении того, чтобы потенциальные инопланетные экосистемы оставались нетронутыми. С телескопом Джеймса Уэбба, прокладывающим светлый путь через далекие звездные системы, и новыми открытиями на горизонте, мы оказываемся на пороге эпохи, где знание встречается с тайной, а технологии ведут нас к следующей великой главе освоения космоса. А теперь представьте космическую одиссею, что ждет нас впереди, когда мы принимаем потенциал невидимых миров, где каждый шаг окутан тенью, но озарен инновациями, как на планетарном, так и на межзвездном уровне. Когда речь заходит об исследовании поверхностей далеких планет, роверы НАСА находятся на передовой инноваций. Эти машины – настоящие чудеса инженерной мысли, созданные не для скрытности, а для прочности и эффективности. Представьте себе это. Ровер пересекает суровый марсианский ландшафт, его колеса спроектированы так, чтобы выдерживать острые камни и неровную поверхность, не теряя при этом надежности.
Эти прочные конструкции обеспечивают долговечность и максимизируют научную отдачу каждой миссии. Вместо использования технологий скрытности, НАСА делает упор на способность ровера собирать данные с помощью набора сложных инструментов. Например, ровер Perseverance оснащен обширным набором датчиков, которые анализируют образцы почвы и ищут признаки древней микробной жизни, используя лазерно-индуцированную спектроскопию разрушения для определения элементного состава пород и грунта. Энергоэффективность также играет ключевую роль в работе ровера. Энергия, вырабатываемая многоцелевым радиоизотопным термоэлектрическим генератором, позволяет роверу сохранять работоспособность даже во время пылевых бурь, закрывающих солнечный свет. Этот выбор конструкции превосходит солнечные панели по долговечности и надежности, обеспечивая круглогодичное исследование. Связь с Землей – еще одно технологическое достижение, подчеркивающее мастерство НАСА. С помощью радиоволн и ретрансляционных спутников, находящихся на орбите Марса, данные передаются обратно на Землю с поразительной четкостью, что позволяет ученым постоянно изучать результаты с расстояния в миллионы миль. В то время как разрабатываются футуристические технологии, такие как лазерная связь, они сосуществуют с проверенными методами, чтобы обеспечить стабильный поток информации. Если отвлечься от аппаратного обеспечения, настоящая интрига заключается в планировании миссии и установлении правил в рамках протоколов планетарной защиты. Эти процедуры гарантируют, что земные бактерии не загрязнят окружающую среду Марса и других планет, сохраняя чистоту наших исследований. Разгадывание тайн Марса – сложная задача, которая в значительной степени опирается на имеющиеся технологии, а не на какие-то скрытые методы. Присоединяйтесь к нам далее, чтобы узнать, как прорывы в области связи формируют наше взаимодействие с космосом, открывая окна в неизвестное как никогда прежде. В необъятных просторах космоса связь – это не просто важный элемент. Это жизненно важная нить, соединяющая нас с нашими далекими исследователями. В центре этой сети находится сеть дальней космической связи НАСА, 3 стратегических коммуникационных узла, расположенных в Калифорнии, Испании и Австралии. Эта высококоординированная система обеспечивает непрерывную связь с межпланетными космическими аппаратами, выполняя не только задачи коммуникации, но и продвигая радионауку с помощью таких направлений, как радиолокационная астрономия и интерферометрия с очень длинной базой. Достижения в области радиосистем высокой частоты значительно повысили надежность связи, что наглядно демонстрируют системы диапазона К, использованные в миссии Джуно. Эти успехи улучшили пропускную способность и стабильность, необходимые для поддержания четких и эффективных каналов связи с нашими космическими аппаратами, обеспечивая путешествие зондов по просторам Солнечной системы. Еще одним захватывающим прорывом стала лазерная связь, стремительно развивающаяся область, в которой НАСА занимает лидирующие позиции. Демонстрация лунной лазерной связи в 2013 году стала историческим событием, позволив достичь скоростей передачи данных, превышающих возможности традиционных радиометодов в 10-100 раз. Вслед за этим миссия Psyche в 2023 году стала пионером проекта Deep Space Optical Communications, открывая путь к революционным возможностям связи, хотя повествование может намекать на загадочные засекреченные технологии. То, что действительно движет усилия НАСА вперед, это совместная эволюция существующих методик, стремление к автономии и управлению данными в реальном времени при эксплуатации космических аппаратов. Сеть дальней космической связи, DSN, по-прежнему остается незаменимой. Она безупречно интегрирует новые оптические достижения, чтобы расширить свои возможности, а не заменить существующую инфраструктуру. Пока НАСА продолжает раздвигать границы технологий связи, становится ясно, что каждое новое достижение не просто соединяет космические аппараты, а расширяет присутствие человечества в космосе дальше, чем когда-либо прежде. Это продолжающееся путешествие связано не только с самими технологиями, но и с новыми областями открытий, которые они открывают. Каждое сообщение, отправленное через миллиарды миль, рассказывает истории исследований и проливает свет на темные просторы космоса. Какие новые откровения принесут эти технологии по мере того, как мы углубляем наше космическое исследование? Только время и неустанные инновации дадут ответ.
Представьте себе, что можно искривить ткань пространства и времени, чтобы преодолевать огромные космические расстояния почти мгновенно. Эта концепция, известная как варп-двигатель, берет свое начало в сложных уравнениях общей теории относительности Эйнштейна. В 1994 году мексиканский физик Мигель Алькубьерре предложил математическое обоснование этой революционной идеи. Его метрика описывает, как пузырь пространства-времени может быть сжат спереди и расширен сзади, что фактически позволяет космическому кораблю двигаться на этой волне, не нарушая локальное ограничение скорости света. Однако создание такого варп-пузыря сопряжено с собственными трудностями. Для этого потребуется экзотическая материя, неуловимое вещество с отрицательной плотностью энергии, которое еще не было обнаружено, но критически важно для поддержания варп-поля. Такой тип материи вызывает глубокие вопросы о ее существовании и возможности использования на практике. Не менее захватывающей является идея антиматерного двигателя. Взаимодействие антиматерии с материей производит огромное количество энергии, превращая массу в чистую энергию по знаменитому уравнению Эйнштейна E=mc². Хотя антиматерия обещает непревзойденную эффективность, огромные затраты и сложность производства и хранения антиматерии в достаточных количествах на данный момент ограничивают ее применение исключительно теоретической областью. Ядерный термоядерный двигатель занимает промежуточное положение, он все еще является предметом исследований, но находится ближе к нашим технологическим возможностям. Используя ядерный синтез, такие двигатели могли бы разгонять плазму до высоких скоростей. Это значительно увеличило бы скорость космических аппаратов по сравнению с традиционными методами. Несмотря на перспективность, для реализации термоядерной тяги необходимы значительные прорывы в физике и инженерии. Хотя эти методы движения пока находятся на теоретической или экспериментальной стадии, они дают нам представление о будущем, в котором космические путешествия за пределы наших нынешних возможностей могут стать обыденностью. Это сочетание намеков на фантастику, подкрепленных стремительно развивающимися технологиями, поддерживает в научном мире атмосферу ожидания и волнения. По мере того, как мы продолжаем исследовать эти рубежи, робототехника и искусственный интеллект предлагают новые динамичные синергии, расширяя границы возможного в навигации по космосу. Эти передовые разработки рисуют яркую картину будущего наших путешествий во Вселенную. В постоянно развивающейся сфере освоения космоса искусственный интеллект и робототехника готовы изменить наш подход к исследованию звезд. Представьте себе Perseverance на Марсе. Он ловко преодолевает опасные участки местности, используя свою систему Aegis для автономного выбора целей, чтобы повысить научную отдачу. Хотя он принимает ключевые решения самостоятельно, сложный анализ и планирование миссии осуществляются выдающимися умами на Земле. Ровер впечатляюще справляется с навигацией и обходом препятствий большую часть времени, что подчеркивает успехи НАСА в развитии автономии роботов. На Международной космической станции роботы Astro-B целенаправленно парят, беря на себя рутинные задачи, такие как инспекции и управление запасами, тем самым предоставляя астронавтам больше времени для научной работы. Их присутствие – свидетельство безупречной командной работы между людьми и машинами, что улучшает жизнь на борту станции. Продвигаясь дальше в глубины космоса, атомные часы глубокого космоса становятся настоящим прорывом. Этот проект, возглавляемый НАСА, обещает произвести революцию в навигации космических аппаратов. Обеспечивая точное время непосредственно на борту, он нацелен на повышение автономности, снижая зависимость от Земли в вопросах навигации. Это нововведение обладает потенциалом переосмыслить то, как мы ориентируемся в бескрайних просторах космоса. Мечты о закреплении присутствия человека на Луне или Марсе подпитываются инновационными исследованиями в области 3D-печати, управляемой искусственным интеллектом. Компании, такие как Gitai, исследуют возможность использования местных ресурсов для автономного строительства жилых модулей, прокладывая путь к устойчивым внеземным средам обитания, важнейшему шагу на пути к колонизации. Смотря в будущее освоения космоса, на горизонте маячит захватывающая идея искусственных астронавтов и прогресс в области искусственного общего интеллекта.
Хотя эти концепции будоражат наше воображение, они пока остаются в сфере исследований и прогнозов, указывая на будущее, в котором робототехника может сыграть еще большую роль в раскрытии тайн космоса. Интеграция искусственного интеллекта и робототехники в космические миссии предвещает будущее, полное возможностей, отражая обещания грядущих космических открытий по мере развития инноваций. Каждый шаг вперед означает не только технологическое мастерство, но и предвещает то, что произойдет, когда человеческая изобретательность соединится с точностью роботов. Путешествие продолжается, пока мы исследуем эти развивающиеся технологии и размышляем об их глубоком влиянии на наше космическое странствие. В завораживающем путешествии по освоению космоса горизонт наполнен инновациями, которые обещают приблизить межзвездные фантазии к реальности. Однако важно рассматривать этот рассказ, опираясь на точные факты и реалистичные сроки. Многообещающие технологии, такие как ядерная термальная тяга, находятся на стадии разработки и могут революционизировать космические путешествия, потенциально значительно сократив время перелета до Марса. Тем не менее, эти технологии все еще находятся на этапах исследований и разработок, и их практическое применение ожидается не ранее конца 2020-х или 2030-х годов. SpaceX со своей технологией многоразовых ракет и Blue Origin, стремящаяся к устойчивому доступу в космос, возглавляют значимые достижения, которые кардинально меняют наше представление о космических путешествиях. Более того, спутниковые мегасозвездия, такие как Starlink и OneWeb, активно сокращают цифровое неравенство на Земле, демонстрируя реальные результаты применения космических технологий. Искусственный интеллект, разработанный для космических миссий, например, системы автономной навигации и анализа данных, обещает улучшить и земные приложения. Однако прямой переход этих достижений в повседневные отрасли пока остается обнадеживающей, хотя и футуристической перспективой, а не повсеместной реальностью настоящего времени. Технологии, движимые исследованиями, такие как использование ресурсов на месте, задуманные для планетарных баз, обладают преобразующим потенциалом для устойчивого развития на Земле, хотя пока в основном остаются экспериментальными. С течением времени наш фокус расширяется, и каждое новое начинание способствует внедрению устойчивых практик в ожидании более широкого применения. Образовательный энтузиазм, подпитываемый такими достижениями, действительно ощутим. Восхищение, вызванное достижениями в освоении космоса, пробуждает любознательность и питает научные стремления у молодых умов, вдохновляя новое поколение исследователей и новаторов. Таким образом, хотя ближайшие горизонты пока не включают логистику, устремленную к звездам, поступательные достижения все ближе подводят нас к этому. Каждый научный прорыв напоминает нам о безграничных возможностях, которые нас ждут, заставляя задуматься не только о космосе, но и о глубоких преобразованиях в нашей повседневной жизни. Эти истории учат нас терпению и ожиданию. Они приглашают нас стать свидетелями необыкновенных историй, которые продолжают разворачиваться за пределами звезд.